Всегда становится явным. Это секретные материалы, и мы начинаем. Смотрите сегодня в программе. Несвободное слово. Кому было выгодно убийство Павла Шеремета и почему у следствия так много версий? Я, правда, потеряла своего верного друга, журналиста, директора по развитию Павла Шеремета. І, звісно, очень сложноліба говорити, тому що він був душою нашої редакції. Близьким человеком кожному члену редакції. Строїтельна пирамида цеховська. Кому достануться почти чи дома арестованого бізнесмена? Але цілком можливо такий варіант, що дійсно, наприклад, ці будинки передадуть аля в таку державну корпорацію. Ж так красиво це звучить у Карбут, наприклад, яка буде добудовувати э, ці будинки. Авторитетный кукловод. Почему криминальный авторитет Миша Мультик раздает команды депутатам Николаевского горсовета? Ну то, что он на них влияет, мы это видим и понимаем, ну по самому поведению, собственно, прокуратуры и по поведению СБУ, потому что СБУ не возбудила ни, угол... ни одного уголовного дела. Провокационно, громко и очень нагло это убийство шокировало всю страну. Утром в самом центре Киева в 8 минутах ходьбы от Главного управления службы безопасности Украины взрывают автомобиль известного журналиста. Полиция при всем этом выглядит растерянно, популисты тут же узрели руку Кремля, а на Кремлевском ТВ в очередной раз запели о диктатуре киевской хунты? Кто ставит под вопрос существование свободы слова в Украине и кем был Павел Шеремет? Смотрите прямо сейчас. Павел Шеремет был одним из тех ведущих, которые всегда были рядом со зрителем. Раньше Павел был главным человеком у нас в утре на Радио Вести а по выходным, а потом перешел работать в будни. И ну, без привлечения это было действительно такое главное солнце нашего утра на Радио Вести. Его передача называлась «Утро Павла Шеремета». Каждое утро в 8.00 позитивный человек заряжал позитивом всю страну. Ребята из специализированной антикоррупционной прокуратуры молодцы. Мы с вами не останавливайтесь, заявил Давид Сакварелидзе. Но мы с Татьяной Иванской остановимся, потому что нужно сделать перерыв на рекламу а, и новости. Утро Павла Шеремета. В легком разговорном формате Павел знакомил зрителя с актуальными событиями и приглашал топ-политиков, чтобы они объяснили суть этих событий. Даже когда он задавал острые вопросы в студии во время прямого эфира министрам и прочим чиновникам, он это делал с таким выражением лица, несколько детским, что это сглаживало какой-то вот... Какое-то вот, ну, я не знаю, возможно, неприятное впечатление от вопроса. И люди с удовольствием шли с ним на контакт всегда. Ну, лично меня поражало то, что он приходил в студию э, буквально там за минут 10 до эфира некоторым могло со стороны показаться, что вот идет человек, как он может вести эфир, если он совершенно не готовился до этого. Но на самом деле у него шла подготовка к эфиру уже за день до этого. И он приходил в эфир, у него была настолько подготовленная программа, что мы все удивлялись. Те, кто его видел накануне трагедии, отмечали его вечный позитивный настрой и не слышали жалоб по поводу возможного преследования или слежки. Последний раз, к сожалению, мы встретились с ним в лифте за день до того, что произошло. Мы буквально перекинулись пара их слов о том, что «Паша, что же происходит в мире?» «Ница, Турция, и все это же приходится нам, журналистам, выдавать на гора слушателям. И как-то не очень хочется говорить о грустном. Тем более сейчас ситуация в Украине не самая лучшая. Война на Востоке. Он говорит, не переживай. Завтра у меня в гостях будет такой замечательный гость. Мы будем рассказывать о светлом, о добром, об украинской музыке. 20 июля журналист выдвигался на работу по своему обычному маршруту. Дорога, по которой двигался Павел Шеремет, пролегала через районы, где всегда есть люди. Утром 20 июля местные продавцы, таксисты и охранники превратились в свидетелей. Я приехал, пил кофе, вот здесь стоял. В это время за спиной таксиста Анатолия поднималась машина Алены Притулы, главного редактора и сооснователя издания «Украинская правда», в котором когда-то работал Георгий Гангадзе. За рулем автомобиля был ее гражданский муж Павел Шеремет. И в этот момент машина подъехала к перекрестку. Как бы высунул нос сюда, но пропускал машину по главной дороге. И только остановился, сразу прозвучал взрыв. До начала эфира в студии радиовести около 20 минут. На место трагедии вызывают полицию. Вытянули его с машиной. И здесь про такой уже незначительный хлопот и он спровоцировал возгорание машины. Практически одновременно полиция и скорая помощь. Приедет. Быстро. Приедет. На перекресток Богдана Хмельницкого, и Ивана Мазепы стягиваются люди. Повсюду гудят сигнализации автомобилей. Местные жители выходят из своих домов. Починається без Павла Шеремета. Він десь до нас у дорозі вже летить, день разом В студии еще не догадываются о случившемся. Через несколько мгновений коллеги Павла узнают о трагедии. Продолжим наш эфир ранок на радио На место событий начинают стягиваться журналисты. Страна узнает о новой утрате. Целый швобуху была такой, что детали автівки разлетались на несколько десят метров. Ты просыпаешься и понимаешь, что мир изменился. Сейчас эта трагедия, она именно про то, что мы живем в ситуации, которая мало контролируется, неуправляема. Это война, которая есть на Востоке, она перетекает уже и в общем-то в центр Киева. Восьмиминутная Розбудив дзвінок з проханням прокоментувати загибель Павла за Шеремета. Я була ну, не те, що шокована, а я навіть не знала, що сказати. Він там дуже такий імпульсивно. Вас привітує тут рінічною, не ну, заряджав таку енергію. І я привісую вас, браті і сьори із Києва. Харькова. Ми шляхаємо главним, говорімо набаліпшим, іщемо і строїмо плани на будущее. Він так поєднував собі. Він був трошки де треба, там, шоу мела включав, де треба, він був серйозним аналітичним журналістом. Коли я працювала в Білорусі, ми працювали в різних СМІ. Я на державному, він в незалежних СМІ. І якийсь час можна сказати, що ми були. по разные стороны баррикад. Но все ж хорошо, что мы нашли понимание. Павел Шеремет. 20 июля 2016 год. Они мечтали о квартире в столице, выбрали застройщика, взяли кредит, инвестировали, но шли годы, а стройка все не заканчивалась. Потом они узнали, что застройщик землю просто самовольно занял. Документов нет, и новостройка, в которую они вложили последние, вообще незаконная так без квартиры денег остались тысячи инвесторов. Когда приобретали квартиры, то интересовались. Нам показывали документы на аренду земли, и нас даже что подкупало. Первая, вторая секция была сдана, и у людей были права собственности. Как оказалось, эти права собственности, они ничего не стоят. Они э, командой Войцеховского были людям выданы, они опротестованы во многих судах. Это эфире уже много лет, а ее организатора Анатолия Войцеховского только на днях арестовали. Достраивать или сносить? Что же типа. Теперь будет с долгостроями Вайцеховского. Секретные материалы расскажут вам о самой фантастической афере на рынке, которая почти в семь раз переплюнула скандальную элиту «Центр». Масштаб этой строительной аферы в разы превысил знаменитый «Элита-Центр». 43 незаконных новостроя. Земля по новостроям получена путем самозахвата. 63 фирмы прокладки и более 10 тысяч обманутых вкладчиков. Наша стройка, в частности, существует с 2009 или 2010 года. <реклама> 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 Есть проект, начата стройка, вы, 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 выкопаны где-то котлованы, какие-то выстроены коробки, но в, в эксплуатацию ничего не сдается. Стройка брошена. Анатолий Войцеховский 10 лет возводил свою строительную пирамиду по всей столице. Все эти годы ни местные власти, ни правоохранительные органы не замечали этих самозахватов и несуществующих по документам многоэтажек. Киев-Рада благополучно сливает суды. Вы почитали, какие они пишут заперечения. А все потому, что Анатолий Петрович всегда имел много влиятельных друзей в нужных кругах. Единственный орган, которому платит Войцеховский, прокуратура. Он сотрудничает только с ними. Раїтельним бізнесі Вайцеховського вже давно назвали генієм Бартера. Той самий прокурор, який отримав, наприклад, там двохповерхову квартиру блін в 300 квадратних метрів. Зрозуміло, що подальше йому не вигідно його навіть притягнути до відповідальності, бо йому цікаво його щоб нехай добудує все ж таки цей будинок. Якщо прокурори отримали там це точно інформацію, отримали там дійсно квартири, площі і були зацікавлені, щоб це насправді будівництво було завершено. Но тут вдруг эту огромну аферу заметили. відкрили дело на Вайцеховського аділі наручники. В цьому саме провадженні на даний момент э, акцент основний зроблений на э, фактах виявлених фактах незаконного самовільного захоплення земельних ділянок та незаконного будівництва з подальшою спробою легалізації цього житла та незаконного введення його в експлуатацію на первому засіданні суд Анатолія натолівайцеховського на два місяці з можливістю внесення залога в розмірі 14 мільйонів гривень Ходят слухи, что он уже давно чувствовал беду и еще до задержания начал выводить деньги в Польшу. Кроме того, бизнесмен сам собирался в случае чего туда выехать. И после внесения залога у него наверняка еще будет такой шанс. А действительно, почему спустя почти 10 лет своей деятельности только сейчас его решили взять? И какова дальнейшая судьба строек и инвесторов? стоявши под підсудом я там почув дуже багато версій значить як розповідають е... скажімо, потерпілі ну принаймні їм внесли це в вуха, і вони вже ретранслюють цю інформацію, що насправді цей бізнес Овецаковського хоче віджати столар, який посадивши типу його от у в'язницю. Таким чином а, таку отримує взагалі а, вишеньку на торті. Цілком а, можливо такий варіант, що дійсно, а, наприклад, ці будинки передадуть аля в таку державну корпорацію. Ж так красиво це звучить у Карбут, наприклад, яка буде добудовувати а, ці будинки. Эксперты говорят, что Киевсовет уже давно распределил между своими перспективные самострои Войцеховского. А Кася Укрбуд уже зашла на пять строек. Уже поделили все 43 самостроя Войцеховского. Просто чтобы не заходить по официальному договору с жуликом Войцеховским. Пока инвесторы его пирамиды жили на съемных квартирах и с надеждой ждали, когда же достроятся их дома. Я квартиру снимаю и в э, моей ситуации вообще так произошло, что мне родитель без жилья, то есть мы продали свое жилье для того, чтобы купить в этом доме на Руданского. Сам господин Войцеховский, естественно, не бедствовал. У него 21 квартира, 5 загородных домов, ферма, гостиница с рестораном и частным зоопарком. Ну и полсотни гектар земли в Киевской области. Все это добро он сейчас активно переоформляет на доверенных лиц и сам готовит план отступления. И слухи о том, что выйдя под залог за определенную плату Войцеховскому разрешат покинуть страну, вполне имеют место быть. Как говорится, уже проходили. Нет законной власти, потому что все решает криминал. Спустя два года после революции такое заявление генерального прокурора, согласитесь, немного шокирует. Оказывается, Николаевские депутаты отчитываются человеку, отсидевшему за двойное убийство. Ну а областной совет принимает решения, которые выгодны тому же человеку, криминальному авторитету по имени Миша Мультик. Слово мультик, области не споходы по мультфильму, а споруды про ОПР и другой. Прокуратура не справляется с ухотным заданием. Я за Секретные материалы выяснили, кто же такой этот Миша. Мультик и как получилось, что именно он устанавливает порядки в Николаевской области. Ну а депутаты просто танцуют под его дудку. Оцени это, друг. Сейчас будет голосование. С тебя большой Магарыч. Я дам всей фракции голоса. Этот депутат БПП Федор Барна отчитался мультику. О том, что южный песчаный карьер теперь принадлежит ему. Главу по блока Владимиру Фроленко мультик вообще держит на коротком поводке. Тут и слова лишнего не скажет без разрешения Миши. К нам попала эксклюзивная запись телефонного разговора депутата Фроленко и криминального авторитета мультика. Так подожди, а с кем я должен совет? Ты что в дуб? с кем ты должен советоваться. Тебе напомнить, с кем ты должен советоваться. На ты такое говоришь там. Так а что я там сказал такое? Я кто тебе сказал, что, что его не надо трогать, ты голова. На ты умничаешь, бывай, я тебе сколько раз говорил, попридержи ну, свое мнение. Мы для чего одна команда, должны сперва вместе решить, что говорить, а что нет. Или ты один на льдине опять. Очевидно, фракция по блока, занимающая большинство в облсовете, просто ширма, за которой удобно устроился криминальный авторитет. Миш, ну снимите мне тогда за головы фраз. Знаешь, что не надо было ну, проситься. Я уже танкосируй. жалею, ты знаешь, меня я меня уже облом жалею. Миш, я, я тебе... о вам уже жалею, понимаешь? Я тебе сказал. Я вообще без вести где-то заеду и все, чтобы никого не выслушивать, вот это, зачем оно мне надо? Я а ничего не выслушивать нельзя. Я ничего этим... не должен сказать. Я Она... ничего не должен что-то там высказываешь. Мы решили узнать, что это за мультик такой, которому беспрекословно подчиняется вся местная власть. Это Юлия Мискевич. Про Мишу мультика знает не понаслышке. Моего супруга убили. убили? Вот в феврале месяце Михаил Титов. Все связывают это лицо и тех лиц, которые нападали с криминальным авторитетом. Вот, по фамилии Титов, который на сегодняшний день... Вот э, в Миру называют его мультиком. Юля с мужем воевали с мультиком уже 4 года с того дня, как криминальный авторитет положил глаз на их бизнес. На этой войне она потеряла мужа и знает о своем враге все. Криминальный авторитет, который отсидел в херсонской тюрьме за двойное убийство. Человек довольно амбициозный, который э, хочет скорее всего стать. Э, по их понятиям воров в законе, бизнес, интересы почти везде. Карьер, кладбище, мусор, ЖКХ, рынки. Куда же смотрит полиция и СБУ? Они с его рук питаются. Они у них э, э, Михаил Титов может оформить на какого, на кого-то фирму. Сейчас особенно вот есть доступ в СБУ, начальник отдела К Алексей Лях. Его видели на набережной, прогуливающегося с Михаилом Титовым. СБУ не возбудило ни угол ни одного уголовного дела. Общаясь с Юлей, мы узнали, что для того, чтобы получить контроль над областью, Михаил Титов не брезговал ничем. Все неугодные, которые э, мешали ему, он либо пытался как-то договориться, либо пытался их убрать физическим образом. На дворе 2016-й, но Михаил Титов предпочитает методы 90-х. У тебя прибыльный бизнес, и ты еще не делишься с мультиком. Готовься к худшему! Я открываю дверь, у меня висит винок на двери. Я сначала, как бы, не, ну, не поняла, что это, а потом мне уже объяснили, что черные метки, да. Супруг Юлии Петр не захотел отдавать свой аграрный бизнес Михаилу Титову, за что жестоко поплатился. Ему одевают наручники на руки, мешок на голову и завозят на улице Кирова недалеко от Вилама. Его начали бить, ему поломали две руки, две ноги, отрезали ухо, отрезали часть языка. А, на нем не было вообще живого места, когда я его нашла. Петя говорит: последнее, что я помню, это было валим его. Тот раз Петру повезло, и он остался жив, но спустя полгода мультик закончил начатое мой муж, когда возвращался со стоянки, под подъездом его расстреляли. В него выпустили 13 пуль. Две из них были контрольные в голову. Генеральный прокурор Луценко пообещал разобраться со всей этой николаевской мультипликацией и даже заменил прокурора области. Но замена прокурора вряд ли что-то изменит, ведь у Михаила Титова в Николаеве еще много влиятельных друзей и подчиненных в высоких кабинетах. Катков, прокурор города, это тоже друг мультика. Вот, пожалуйста, одна. Пожалуйста. Вот, пожалуйста, вторая. Это не провокация. Два года под снарядами противника, тысячи жертв и военные поражения, которые станут крупнейшими трагедиями новейшей украинской истории. Как бы и банально все это не звучало, но это сделало наших защитников сильнее. Теперь у нас есть армия. Армия, созданная по нужде прямо на поле битвы. Что же пришлось пройти украинскому войску за это время? И когда завершилось превращение добровольческих сотен и батальонов в украинские вооруженные силы? как возрождалась украинская армия и какой она может стать через пять лет. Смотрите прямо сейчас. Очередное обострение на фронте. Новые порции пленных граждан государства-агрессора. Напряженный для Кремля саммит стран-членов НАТО в Варшаве Ми збільшуємо нашу військову присутність у країнах Балтії і Польщі, але немає ніяких сумнівів у тому, що це ми робимо у відповідь на те, що Росія зробила в Україні. Якщо мати віду офіційну позицію Росії, чи з чрезвичайним звичайним подозренням на на які контакти України з Сєвератлантичським альянсом. и вторая годовщина освобождения украинского славянска от кремлевских банд. Витаю вас, речницу, Славянск. Кем стали украинские солдаты и во что превратилась народная украинская армия спустя два года войны? Десятки тысяч погибших. Два котла. Аэропорта Аннексию Крыма и вывод войск с полуострова. Рожденная в огне или ренессанс украинской армии смотрите только в секретных материалах, и вновь продолжает собой. рассказ об украинской армии правильнее начинать с развала союза и появление независимой Украины. В первую очень нужно отметить то, что на 91 год армейская группа, которая находилась в Украине, была самая мощная в Европе. Она была как ударная группа на, на случай э, войны между блоком НАТО и Варшавским договором. Огромная часть советской армии за считанные дни превратилась в украинскую армию и национальную гвардию. И второй раз сдавала присягу собственному народу, но уже на государственном языке. Национальная гвардия была створена в жовтні 91-го року на підставі постанови Верховной Рады Украины під той час, когда, как кажуть, распадалась наша велика держава. Украинская независимость открыла ящик Пандоры. Старая техника, боеприпасы и стрелковое оружие вывозились со складов десятками тысяч штук и растворялись в чиновничьих отчетах целыми эшелонами. Взагалі был массовый продаж всего, чего, чего, все, что, что, все, купляют. Ну, за Африка, Азия, все туда шло, то есть эшелоном. И по бросовым ценам, то есть это все там, с вот, вывоз складов, там, цепи Богдану. Вот это была создана отдельная структура «Укрспецэкспорт», которая реализовывала эти все средства и часто бесконтрольно. Это длилось все периоды, начиная с 1993 -го года и далее. Свободное от войск восточные границы Украины и так называемое братство с военными Черноморского флота сыграло с Украиной злую шутку. березень месяц вся бригада в полном складе едет на войну. 2014 год. Крым. На полуострове появляются российские военные. В Киеве был абсолютнейший хаос. Кто начальник генерального штаба, кто кому подчиняется. На начало 2014 года у нас армия была каким-то небольшим количеством очень, скажем, ну, фанатичных людей, которые каким-то чудом там остались. Едва успев спасти остатки военно-морских сил, Украина сталкивается лицом к лицу с организованными по всем кремлевским методичкам сепаратистами на Донбассе. Славянск изначально начали брать в кольцо. То есть никто не собирался воевать и защищать Славянск, потому что понимали, что потери среди мирных жителей будут просто невероятны. То количество, которое пыталось взять в кольцо, не намного превышало то количество, которое сидело в Славянске. Украинский суверенитет на занятой сепаратистом территории несла плохо координируемая и едва укомплектованная самым необходимым украинская армия. Антитуристичний центр, який був сформований, він адекватно не міг цими військами управляти, тому що управління взагалі таке відсутнє було. Тобто ти приїжджаєш туди на АТЦ, Вони не розуміють, звідки ти приїхав, яка в тебе задача. тобто немає взаємодії ніякої. К моменту в Іловайській Росія все ще винашувала план «Большой на Воросі. все битвы, проходившие в этот временной период, происходили из-за желания российской стороны расширить границы выдуманного государства, отсекая от Украины юго-восток. Об этом ведь мало кто говорит, что на тот момент от Мариуполя до Одессы, кроме вот потрепанной 79-й, восстанавливающей хоть как-то свою боеготовность, не было вообще никаких резервов. Если бы они обошли Мариуполь и вышли бы на дорогу на Мелитополь-Херсон, мы бы их тормозили в Херсоне, взрывая мосты на Днепре. В сухой статистике за время от начала АТО и только до конца 2014 года армия увеличила без малого вдвое численность личного состава. Общий бюджет вооруженных сил увеличился на четверть на протяжении 2014 года и стал составлять рекордные для Украины 20 миллиардов гривен. Или чуть более 1% от ВВП страны. Позитивне змінення коснулись також внутрішні організації вооруженних сил. Є ланка командирів середнього і вищого звіна, так би мовити, які можуть виконувати поставлені бойові завдання. І ці командири нікуди не дінуться. Тобто вони ростуть, вони піднімаються, вони готують собі зміну, вони передають свій досвід, і це саме головне. Этот опыт уже привел к тому, что опыт украинской армии стал интересен специалистам альянса. К нам ездят те же инструкторы НАТО, и у нас же пытаются вот поглощать этот опыт, которого у них не хватает, да, и опыт боевых сражений, которые, о котором они хотят знать все. То есть это показывает. Они с таким еще не сталкивались. Увеличенное вдвое жалование украинского военнослужащего и пьянство в тылу. Украинская армия соткана из абсурда, но сегодня усилиями тысяч военных и гражданских активистов страна снова получила по-настоящему боеспособные вооруженные силы. Это были секретные материалы. Делитесь своими историями с нами, и мы встретимся вновь уже через неделю.